Дисклеймер. Все, что сказано в этом видео, является исключительно моим мнением. Мое мнение может не совсем совпадать с вашим. Приятного вам просмотра. Сегодня я хочу составить свой собственный топ-10 самых недооцененных моментов между Чонгуком и Тэхёном. 10 место. Это так громко. Судя по тому, как Тэхён естественно проводит пальцами по волосам Чонгука, и потому, как Чонгук выглядит расслабленным, я уверяю вас, что это их каждодневная рутина. Девятое место. Это взгляд Чонгука всегда на Тэхёне. Прежде чем продолжить, я хочу напомнить вам, что у меня есть канал в Telegram, на который вы можете подписаться, если вы еще не подписаны. Название и ссылка есть в описании. Восьмое место. Совпадение или нет? Это самое смешное за сегодняшний день. Тэхён хотел сфотографироваться на фоне трусов Чонгука, которые лежали на стуле, на котором он сидел. В некотором смысле это могло бы стать новой общей фотографией Тэйкук. Но хочется сказать спасибо Тэхёну, который уже фотографировался с Чонгуком раньше, притянул его к себе и добавил это фото в их семейный архив. Фраза «I am still me». Многие уже слышали теорию о том, что Чонгук повторил эту фразу из гей-фильма об однополой любви с любовью «Саймон». В этом фильме существует сцена, где главный герой признается родителям, что он гей, и говорит: «Я гей, и я не хочу, чтобы вы думали иначе, я все еще я». Затем на фесте Чонгук должен был описать себя одной фразой, и он сказал: «Я все еще я». В марте того же года Чонгук опубликовал твиты с рисунком, где зашифрована надпись «I am still me». Теперь его документальный фильм получил название «I am still». Но самое главное, что эта фраза точно так же может использоваться совместно с выражением «in the closet», и звучит она «I am still in the closet». Это означает, что человек все еще скрывает свою сексуальную ориентацию от других. Только сам Чонгук может знать, какой смысл он вложил в эти выражения, но учитывая, что он просил читать тексты его каверов, чтобы понять смысл, то вполне вероятно, что эти названия он подобрал не случайно. Седьмое место. Давайте побудем еще немного в этом моменте. Шестое место. Поведение пары. Отношения Чонгука и Тэхёна – это понимать друг друга без слов. Любовь кроется в мелочах. Чонгук всегда передвигает еду поближе к Тэхёну. На первом фото он одержал победу и получил всю еду, тем не менее, она на стороне у Тэхёна. На втором фото он передвинул все закуски, кроме бобов, к Тэ, потому что Тэ не любит бобы.
5 место. То есть, вы хотите сказать, что Чангук и Тэхён держались за руки за спиной у Джина? Четвертое место. Забота. Приоритетом Чангука всегда будет Тэхён. Его действия говорят об этом громче всяких слов. Третье место. Новости. Какое же удовольствие получает Чангук от езды на байке, а мы, соответственно, от того, что имеем возможность наблюдать за этим процессом. В рамках продвижения фильма I Am Steel AMC Theatres выложили фото Чангука из промо-эры альбома Golden. Поговорим о руках Тэхёна и о том, насколько Чангук везучий парень. Korea Now, официальный англоязычный канал Yonhap News на YouTube, извинились перед Юнги. Мы в Korea Now приносим свои извинения Юнги и зрителям за неверное изложение инцидента с звездой, в котором фигурировали вождение электросамоката в нетрезвом виде и ошибочные кадры с камер видеонаблюдения. Мы также хотели бы сообщить нашей аудитории, что новостной репортаж был удален с нашего канала 19 августа. Поскольку мы признаем важность точного освещения событий, особенно когда речь идет о публичных личностях, Korea Now будет уделять больше внимания предотвращению подобных инцидентов в будущем. Спасибо. Типичный выходной день семейной пары, совместная готовка и, конечно же, лучшие кусочки любимому. Чангук выглядит как машина для убийств, только до тех пор, пока ты не увидишь его носочки. Крутой Чангук для крутого дня. Новости. В анимационном фильме «Снежная дорога» появился персонаж-двойник сильнейшего злодея, похожего на Тэхёна из вселенной BTS. 15 августа в прокат вышла приключенческая анимация Jurassic Caps Theater Edition в поисках легендарного древнего существа от компании Right Hand Lee Tay, которая также известна как продюсер фильма «Паразит».
В официальной социальной сети Right Hand NT описан как злодей, вдохновленный Тэхёном. Слишком привлекательный космический злодей. Он выглядит просто шикарно за барабанами, не так ли, Тэхён? Тэхён и его зеркальные селфи. Это Чангук, и это его звуки малыша. После обращения стороннего СМИ представитель КБИС сообщил к Sports News: пока нет планов по созданию комитета по рассмотрению правил появления в эфире в отношении Юнги. Что касается Юнги, то он в настоящее время не является действующим артистом на КБИС, а поскольку он все еще служит в армии, у него еще есть время для восстановления появления в эфирах. Он также заявил, что созывать комиссию по пересмотру регламента явки преждевременно, поскольку приговор не утвержден и дело все еще находится на стадии расследования. КБИС определил незаконные или аморальные действия, вызвавшие социальные противоречия. Если комитет по рассмотрению регламента о выступлениях в эфире определит, что у обсуждаемого лица есть проблема, он рекомендует воздержаться от приглашения этого человека выступить. Временно отстраняет его от участия в эфире или принимает меры по регулированию выступлений в эфире в зависимости от серьезности случая. Ранее Рави, которого подозревали в коррупции на военной службе, и Ким Хо Чжун, которого подозревали в пьяном наезде, были временно не допущены к эфиру. Чангук, приказ Тэхёна — это закон. Ложись, значит, ложись. По данным КМедиа, Тэхён и Чангук вместе со своим лейблом в марте подали иск о компенсации в размере 90 миллионов вон против ютубера Суджана, который распустил множество слухов о них и их семье. Первое судебное заседание состоится 2 сентября. Его улыбка делает мой день лучше. Песня Тэхёна Friends достигла 300 миллионов прослушиваний на Spotify. Трек быстро покорил сердца слушателей своим эмоциональным текстом и успокаивающей мелодией в стиле поп-соул и R&B. Так и хочется попробовать эту карамель. За каждым приемом острой пищи кроется один заботливый Чангук, который заботится о Тэхёне после.
Тэхён приоткрывает рот. Коллективный разум всех армий в этот момент. Предлагаю вспомнить этого Тэхёна. Самый интимный момент и мурашки Чангука. Популярность Чангука в чарте Billboard США. Чангук доказал свой статус легендарного артиста всех времен, имеющего влияние мирового уровня на чарт Billboard США. Согласно последнему чарту, по состоянию на сегодняшний день, опубликованному Billboard США, сольный сингл Чангука «Seven» занял 72 место в чарте Global 200, а в чарте Global Excl. Он занял 42 место. «Seven» находилась в чартах Global 200 и Global Excl. В течение 56 недель подряд, явно демонстрируя популярность и силу мирового мегахита. Кроме того, Чангук продемонстрировал свою силу и достоинство мировой поп-звезды, занимая 135 место в чарте Global Excl. Со своей сольной песней «Standing Next to You» уже 40 недель подряд. Ранее Seven занимала первое место в Global Excl. В течение 9 недель подряд и в Global 200 в течение 7 недель, что стало первым и самым долгим периодом для корейского солиста в чарте, подтвердив свое влияние мирового уровня и статус мировой поп-звезды. Также Чангук, как сольный кей-поп-артист, установил непревзойденный рекорд, преодолев отметку в 217 миллионов еженедельных прослушиваний и 269 тысяч копий еженедельных продаж среди групп и сольных исполнителей по всему миру. В чарте Global 200 он стал первым певцом в мире, который продал более 100 миллионов копий за 5 недель подряд и стал первым с момента создания чарта Global Excl. Превысив 100 миллионов прослушиваний в течение 4 недель подряд. Чангук написал свою историю, установив новые рекорды в стриминге. Так его сингл «Seven» долгое время был хитом Billboard и стал самой популярной песней в чарте Global Excl. Согласно списку Billboard 2024 International Power Players, который был опубликован 29 апреля 2024 года. Песня «Standing Next to You» заняла первое место в чартах Global 200 и Global Excl. В чарте Billboard Digital Song Sales занимала первое место в течение 5 недель. Seven и Standing Next to You дебютировали под номером 1 и 5 в чарте Billboard Hot 100, который считается самым авторитетным в американской индустрии, и оставались в этом чарте 15 и 19 недель соответственно, демонстрируя невероятную популярность. Чангук – первый и единственный сольный кей-поп-артист, который находился в Billboard Hot 100 в общей сложности 68 недель. Его первый сольный альбом «Golden» вошел в чарт альбомов Billboard 200, заняв второе место и находился в чарте 24 недели подряд. Чангук с песней «Seven» был номинирован в 2 категориях на премии MTV ВМА 2024 «Лучшая коллаборация» и «Лучший кей-поп». В категории «Лучший кей-поп» Чангук получает номинацию уже 3 года подряд и в очередной раз подчеркивает огромную популярность своего музыкального творчества и доказывает статус мировой поп-звезды. Предлагаю всем нам вспомнить этот легендарный день.
Все сечо-сеси видят, что ты ему нравишься. Джефф Саттер, тайский певец и актер гей-сериалов, типа «Здесь все геи, а ты?», который всегда был одним из больших поклонников Тэхёна, добавил песню «Peel from the Heart of Friends» в свой пост в Instagram. Парень Тэхёна такой. Я до сих пор хожу в шоке от тэхёновского «Я скучаю по тебе, Чангуку». Нет, это, конечно, абсолютно нормально и правильно, когда вы в паре, очень близки и не можете друг без друга ни дня. Я в шоке от того, что нам разрешили опять заглянуть внутрь снова сверхположенного. Представляете, Тэхён в самом лучшем месте. Это практически филиал рая на земле, у него долгожданный отпуск, так удачно совмещаемый с любимой работой, причем не один и с не чужими для него людьми, но он все равно скучает. По нему, потому что все не так, и все не то, тут же сообщает об этом, и Чангук отвечает поступком, на который способен только сильно влюбленный человек. С ума сойти, какой сюрприз, ожидал ли этого Тэхён, когда писал такое, раз хихикает и удивляется даже в настоящем. Тэхён выбирал фото для поста, и наверняка половина или больше галереи заполнена Чангуком, как же он соскучился, рассматривая архив и вспоминая это путешествие. Настолько, что не задумываясь, но точно зная, что делает, опубликовал эти моменты и эмоционально, порывисто подписал их как есть. Такой милый, что я могу умереть. Тэхён делится этим как бы между делом, чуть не забыв, аля вот такая у нас любовь, если что. И это наша обычная жизнь, где никакие расстояния не помеха, а ради вас так бросают дела и срываются с места, чтобы увидеться. А я вот какой счастливчик. Какие же взгляды? Мик Шимэй, бренд, который разработал для Чангука статью в Vogue Japan. Идея вампирского ожерелья на обложке его фотокниги на самом деле была придумана Чангуком. Исходя из этого, команда стилистов увидела первый образец и модифицировала его, заменив центральный рубин более темным камнем. То, как Чангук перекладывает микрофон, чтобы взять руку Тэхёна. Человек, не являющийся фанатом, поделился своей реакцией на обнаружение Christmas Tree Тэхёна. Я старательно смотрел «Наше любимое лето», думая, эта песня действительно хороша. Я столько раз слушал саундтрек, но мне почему-то не пришло в голову его искать. Но потом случайно я наткнулся на комментарий, в котором говорилось что-то о голосе Тэхёна. Так что я подумал, должно быть, он сделал кавер, поискал и чуть не упал. У него такой хороший голос. Я надеюсь, что он поет больше таких песен. Напомню, какой Тэхён был на показе Селин в первый раз. Этот Чангук.
Если падать, то вместе. Вспомним этот день. Считаем за поцелуй. Бамгю сказал, что ради кавер-выступления на DNA он пересмотрел выступление BTS и много изучал мимику Тэхёна, чтобы идеально подражать ему. Я всегда полон решимости, чтобы на отлично справиться с работой, когда делаю каверы на их песни. Я хотел, чтобы и в этот раз все было хорошо, поэтому я много раз просмотрел их выступления, когда практиковался. Я не могу сделать это так, как они, но я все равно хотел сделать это как можно точнее, поэтому я продолжал думать о выражениях Тэхёна, начиная с подражания его мимики, и о том, что они хотели выразить через песню. Я был внутренне горд, потому что реакция на кавер была действительно хорошей. Этот новый ракурс с концерта Гарри Стайлса. Только сегодня вспоминал этот момент. Люблю этот момент. Второе место. Это так интимно. Тэхён и его любовь к попе Чангука в 2 видео. Вы не понимаете, Чангуку очень нравится быть послушным мальчиком. Первое место. От создателей друзья не должны делиться палочками и ложками, чистить листья перилы и креветки друг другу. Эта идея об отношении Тэхёна и Чангука, основанная на их готовности делиться палочками и очищать креветки друг для друга, действительно подчеркивает их близость и романтическую связь. В контексте дружбы такие действия могут восприниматься как слишком интимные или даже неуместные, но для пары это становится символом доверия и заботы. Делая что-то простое и обыденное, как совместное питание, они создают уникальные моменты, в которых каждый может проявить внимание к друг другу. Это подчеркивает, что их отношения идут глубже, чем просто дружба. Делая такие жесты, они не только укрепляют свои чувства, но и создают атмосферу тепла и уюта, что является важным аспектом романтики. Таким образом, можно сказать, что Тэхён и Чангук действительно составляют пару, и их взаимодействие демонстрирует, как маленькие жесты могут говорить о большом. Это выражение любви и заботы, которое делает их связь особенной и запоминающейся. Это конец. Желаю вам прекрасного дня и чудесного настроения